с четко прописанными нормами ответственности, чтобы каждый инвестор в договоре инвестиций видел четко, кому, на каких основаниях и почему принадлежат земельные участки и с какими целевыми назначениями. Господа депутаты, если вы правильно будете принимать свои законы, то в дальнейшем места таким аферам не будет. И наша страна, и весь наш народ будет жить счастливо. Не забывайте, что вы работаете для народа, а не для, ли... для отдельной кучки людей. Господа депу... депутаты, полностью выполняйте свои функции. Вы находитесь на работе, отрабатываете деньги, которые вы получаете у государства. Наші вимоги. Шановні народні депутати, організована Лагуном та Дмитрієвим афера завдала значну фінансову шкоду інвесторам проєкту Олімпік Парк та державі при сплаті податку. Інвестори залишилися на вулиці без кредитними зобов'язаннями перед банками. Просимо вас звернути цю увагу на цю земельну аферу. Дуже масштабно. Просимо вас направити звернення до Генерального прокурора України щодо проведення незалежної... dando ya fue работы для застройщиков. Просим вас обратиться к генеральному прокурору по поводу проведения независимого расследования аферы Олимпик Парк. Эта афера нанесла ущерб гражданам более 320 миллионов гривен. Бюджету более 10 миллионов гривен недополученного налога. Волнут, отметь его, ганьба! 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 Господа депутаты, вы сегодня рассматриваете земельные вопросы. Будьте добры, внимательно относитесь к Зачем мы вам оплачиваем такие деньги? Господа депутаты, пожалуйста, серьезно относитесь к своим функциональным обязанностям.